Здравствуйте, дорогие друзья, меня зовут Дмитрий, и сегодня мы познакомимся с камином Screen Up 100 от компании Dil-Camin, Италия. С первого взгляда ты видишь абсолютно классический отопитель шириной чуть больше метра, высотой в 75 сантиметров и глубиной 53 сантиметра. Мощность каминной топки 14 киловатт, и она способна отопить помещение порядка 380 кубических метров. Топка достаточно гибко регулируется по высоте, то есть ее можно подстроить под определенные необходимые размеры. Как мы с вами видим, отопительный прибор встроен в термокороб, который является фактически облицовкой, что в последние годы очень модно. Дизайнеры крайне любят подобного рода отопители, их называют инсерты, то есть данную топку мы сможем адаптировать в любой абсолютно дизайн, и смотреться это будет крайне здорово. Компания Dil-Camin предлагает приобрести вместе с камином опцию Air Diffuser, которая в себя включает систему турбин. Значит, они будут забирать горячий воздух из кожухораспределения и направлять в другие помещения. Например, на второй этаж это можно делать, или, как показано на рисунке, в соседнюю комнату. Управляется эта система при помощи пульта дистанционного управления, и плюс ко всему есть возможность еще подключения и подсветки, которую также при помощи пульта можно будет регулировать. Итак, вернемся к нашей топке, и первое, что бросается в глаза из таких последних технических новшеств, это откидное открытие дверцы. Решение очень интересное, благодаря такому формату открытия компания Dil-Camin полностью решила сразу несколько проблем. Первое — это превосходный доступ к стеклу, когда возникнет необходимость его почистить, например. Второй момент — это абсолютная защита пола от выпадания золы, которая в классических отопительных приборах естественно выпадает и моментально разлетается и пачкает пол. Камера сгорания отфутирована светлой керамикой, которая является очередной разработкой компании Dil-Camin и называется Eco-Keram. Сделана она на основе мулита и при производстве подвергается обжигу в 1200 градусов. На задней стенке у нас присутствует специальное продолговатое отверстие для равномерного вторичного дожига. Каминный зуб выполнен из вермикулита. Сейчас я разожгу камин Screen Up 100, и мы посмотрим, как выглядит процесс горения, насколько он красивый, и чтобы у нас с вами сложилось уже более-менее полноценное мнение по данному отопительному прибору. Друзья, что сказать, камин красиво горит. Я считаю, что формат такой топки с точки зрения размеров очень удачный. Он и не мега большой, но одновременно с этим уже не является чем-то малогабаритным. Его вполне можно сделать и центральным элементом в доме, его можно установить и в спальне, и в гостиной. То есть вариантов много, и везде это, по моему мнению, будет смотреться уместно. Сегодня мы познакомились с очень интересным камином из Италии. Компания Dil-Camin сделала этот отопитель с душой, и обязательно своих покупателей он найдет, я просто уверен. Ну а с вами был Дмитрий, канал Печь Обзор. Подписывайтесь, ставьте лайки, и до скорых встреч.